Кашель может являться симптомом различных заболеваний. Наиболее часто кашель является симптомом заболеваний верхних дыхательных путей, легких и бронхов. Но кашель также может быть симптомом патологии желудочно-кишечного тракта, сердечно-сосудистой системы. Соответственно, тактика лечения в каждом отдельном случае разная. При кашле, который провоцируется назальным затеком, стекание слизи по задней стенке из носа в глотку, обычно лечение направлено на эвакуацию данной слизи, промывание носа. При приступообразном сухом кашле, например, при трахеите, могут назначаться противокашлевые препараты, например, синекот, кадила акнео. При кашле с трудноотделяемой мокротой обычно назначают муколитические препараты, например, ацетце, флуимуцеил, лазолван, флуифорт. При кашле, связанном с патологией желудочно-кишечного тракта и сердечно-сосудистой систем, необходимо лечить основное заболевание. Чтобы установить точную причину кашля и определиться с дальнейшей тактикой лечения, необходимо обратиться на очный прием к терапевту. Немаловажным является регулярное проветривание и увлажнение воздуха, соблюдение питьевого режима, не менее 2 литров в сутки. Приведу вашему вниманию пару простых рецептов от кашля, проверенных временем и опытом. Одну черную редьку очистить и нарезать мелко. Насыпать смесь в маленькую кастрюлю, посыпать сахарным песком и выпечь в гриле или духовке примерно 2 часа. Приготовленную с этих компонентов смесь, хорошо процедить, и залить в немаленькие банки, не в пластиковые бутылки. Хранить смесь в прохладном месте и недоступном для детей. Перед тем, как употреблять данный препарат, подогреть ложку до 45-50 градусов, чтобы жидкость была теплой, не холодной, и принимать по 1-2 ложки 4 раза в день. Во время сна, 2-3 раза желательно. И еще взять одну большую репчатую луковицу, промыть ее и почистить, затем измельчить в мелко, можно в мясорубке, после этого смешиваем луковую кашу с гусиным жиром, желательно домашним. Втираем смесь в области груди, гортани и шеи, затянуть эти места плотно шерстяным платком. Утром, на голодный желудок, подогреть смесь и пить по 2 столовые ложки, при остром хроническом кашле.